Їдемо на Василівку першу. Записала жінка на евакуацію. Сюди вже долітають питові дрони, так що їдемо на максимальній швидкості. В селі там залишається близько 70 людей. До повномасштабного вторгнення тут мешкало близько тисячі. Люди працювали, діти ходили, ходили в школу. здесь садочек сейчас вот так выглядит село будинки разбиты столбы повалены доброго, доброго дня кто выезжает? вы? А, сейчас. Сейчас а вы? Залишаетесь? Да. а что? мне некуда, у меня двое слепые да еще у всех. Не, они не, не хотят ехать на ну, еще давно, да? прилет был? да, на 9 утра 9 утра? Вы выезжаете? Доброго, Доброго дня. дня. Так, документы, телефон, все взял. Все, пока. пока. Все, хорошо. Ну, его сами. Все, хлопцы, едьте. <связь> потому что мы баню, Летает, летает и дроны, да? За тише, давайте, все сегодня, хорошего. Сегодня как, более-менее? Не, не, сегодня чуть, -чуть потише. Тише, тише да? Да. да? Давайте, берегите Сижу. себя. Если что, телефон есть, звоните. Да, да, да поможем сюда. Берегите себя тоже. Спасибо. Каждый день все страшнее и страшнее становится нам жить. Вот был 9 мая был прилет к нам как раз в Полисадник возле дома. Нам завалила деревянный коридор, нас, нас завалило дверью. Мы как раз, хорошо, что мы с мужем были как раз в это время в доме. Как раз только зашла. И как... Такой сильный удар. Столько пыли было. Окна повыбились. повылетали. Я вообще я не поняла, что произошло. Здравствуйте, Елена. Вы все готовы, да? Садитесь и едете. Все, все хорошо, вы в бронированной машине, столько хороших ребят рядом. иду, ходила до Саши, до сына, иду с ветиля, летит самолет. Я гухнуло передо мною, мне обдало землей, обдало все, буквально 10 метров под мене рвануло. Как Саша бежит, бежит, что ты тут, как Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.